Я сыромет. Я укрепляю иммунную систему вашей собаки, помогаю заживлению кишечника и борюсь с тихим воспалением, которое крутит годы ее жизни. Мы замороженная черника. Мы защищаем мозг вашей собаки, улучшаем зрение и замедляем старение. Я вареный батат. Я поддерживаю пищеварение, сохраняю стабильную энергию, правильно питаю кишечник без резких скачков. Я свежая петрушка. Я мягко поддерживаю почки, помогаю организму очищаться и держу всю систему в балансе. Я лососевое масло. Я та самая база, с которой начинается здоровье собаки. Мои омега-3 поддерживают суставы и снимают скрытое воспаление, помогают сердцу и мозгу стабильно работать, а шерсти блестеть без сухости и ломкости. Я улучшаю состояние кожи, уменьшаю зуд и поддерживаю иммунную систему изнутри. Организм собаки не может выработать меня сам, поэтому добавляйте мне его каждый день, и вы увидите разницу уже через несколько недель. Артикул в описании.